Еще одна песня, которая может быть немножечко такая шовинистическая. Ашир кцат йотер шовинисти, мицада нашим, с точки зрения женщины. Потому что всегда говорят на идыше в еврейской среде, что желает мужчина, а женщина должна его обслуживать. Так вот нет, женщина тоже иногда что, а? Я права? Они умерят, что там в мишпаха иудит, маше агевер махлит, зе, ככה צריך להיות. אז לא. לפעמים גם אישה רוצה לרצות משהו. שיר הזה, חוולט גבולט. אני רוצה ורוצה ורוצה. Я хочу хволт гиволт. Я хочу и хочу. Я хочу быть гвоздем, вбитым в эту дверь, чтобы ты мог повеситься на мне. Я хочу быть бутылкой пива, чтоб ты мог напиться мной. Я хочу быть мухой, сидящей на этой стене, чтоб ты мог поймать меня в свои объятия. Я хочу быть мезузой, прибитой к этой двери. Но что делает с мезузой, вы знаете. На? Целуют, да. Так вот, я хочу, чтобы целовали не вас, а меня. Хволт гевалт! Wie als mein Geliebter Sohn verschwindet.